Audi A6 C5 2.8, стучит двигатель. Не совсем понятно, что за стук. На шатун не очень похоже, что-то больше похоже, как будто палец в шатуне, что ли, либо с поршнем что-то. Что-то сверху вроде как в головах не слышно стука, больше снизу. Давление масла померил, масло давит 1,5 бара на холостом. Ну, не снимал на видео, там неудобно долезть до датчика. Сейчас попробуем масло слить, посмотреть наличие стружки в масле. Дальше будем думать. Сливаю масло. На камеру, конечно, не будет видно. В масле есть стружка. Блестит. Будем скрывать поддон. Поддон здесь, чтобы снять, надо скинуть подрамник. Для этого надо вывесить двигатель. Скинем поддон, посмотрим, что там.